Всем привет! Сегодня мы готовим постные маффины или кексики. У меня уже в тарелке 100 грамм просеянной муки. Муку нужно обязательно просеивать. Добавляем 50 грамм сахара, вот, щепотку соли и пол чайной ложки, чуть больше, Четверти чайной ложки разрыхлителя. Все вместе очень хорошо перемешиваем. Рецепт очень простой и очень вкусный. Продукты все доступны. В стакан наливаем 90 мл кипятка, только закипевшего. Добавляем добавляем полторы столовой ложки растительного масла, любого, который вам нравится, без, без запаха. Перемешиваем хорошенько, И потом эту смесь тут же аккуратно, только не обжечься, выливаем в муку. И таким образом завариваем наше тесто. Хорошо вымешиваем. Можно добавить сюда изюм, кто любит, кто что любит. Моя Настя изюм не любит, поэтому я не добавляю. Все, теперь мы наполняем наши кексики тестом наполовину или больше половины. Как вам нравится? У меня обычно тоже получается 6 кексиков. Вот, кто хочет сделать больше, увеличивайте пропорции в два раза, их будет больше. Я делаю по 6 штук. Нам нам хватает. А потом свежая готовлю, если вдруг захочется добавки. Все, мои кексы заполнили. А теперь будем ставим духовку на 200 градусов и проверять шпажкой до приготовления. Наши маффины испеклись, покрылись корочкой, приятно пахнут. Советую после того, как они остынут, положить их в пакет и кушать на следующий день. Тогда они будут мягкими, даже если вы их передержали немного в духовке. Всем приятного аппетита. Спасибо за внимание.